Работает? Ну, я его еще хочу потушить. Ну, как зажечь это одно, а потушить это бывает другое совсем. Вот. Ну, летом, понятное дело, тут надо как-то вычистить все это. Сейчас тут ничего не горит. И вот как-то его, вот, главное его землей, как-то вот туда его. Фу. Ага. Ну, если палка горит, можно туда просто воткнуть. Можно камушком поизмельчить это дело. Видите, воткнуть. Можно было бы, конечно, на озеро сбегать, воды взять. Бывает же такое, что воды нет. Вот, я уже даже и не буду доделывать. Смысл понятен, да и ладно.